Люди — это основа поисков. Технологии лишь объединяют и упрощают жизнь. Мы хотим найти пропавшего, значит, нам нужна сеть. Люди — узловые точки в ней. Технологии — это нити между ними. Нет людей — нет сети, собственно. Итак, как все начиналось? В 2010 году, который запомнился многим не только пожарами и аномальной жирой, но и поисками пропавшей девочки Лизы Фомкиной, пропавшей в Орехово-Зуево 13 сентября, Московская область. 5-летняя девочка потерялась в лесу вместе со своей тетей. И поиски начались только на 5-й день. Вся суть в том, что общественность не знала данной ситуации. Милиция пока начала развертывать свою деятельность, то есть недостаточное количество единиц поисковых, которые действовали в лесном массиве, не приводило ни к какому результату. И вот благодаря интернету как раз, люди узнали о данной ситуации, и добровольцы начали подтягиваться. Почти 500 добровольцев день за днем, метр за метром прочесывали лесные массивы и завалы. Они не знали лично ни девочку, ни семью. Добровольцы подтянулись со всей Московской области, кто откуда мог. Они просто не могли остаться равнодушными. Запоздалая реакция органов внутренних дел и МЧС привела к тому, что Лиза умерла от переохлаждения на 9-й день. И неприятность и досада в том, что нашли ее на 10-й день. То есть шанс найти девочку был, если бы информацию распространяли раньше, своевременно, и кто-то бы мог этим заниматься, распространением информации. Потрясенные этой трагедией, те добровольцы, которые участвовали в поисках, не жалели своего времени и понимали, что данная работа важна. Эта ситуация не с посторонним ребенком. Чужих детей не бывает. В общем, 24 сентября 2010 года люди решили организоваться в отряд. Добровольческая организация с тех пор и существует. Спустя 20 дней официально придумано название в честь Лизы Фомкиной, Лиза Алерт, мы так и называемся. Алерт — это сигнал тревоги, международное обозначение. И за время существования отряда с 2010 года он зародился в Московской области, но сейчас в каждом регионе присутствует свой отряд. В том числе в Республике Коми мы организовались буквально не так давно, год назад. Итак, за время мы накопили опыт, начинаем набирать волонтеров. Цель моего сегодняшнего выступления — привлечение внимания к проблеме пропавших людей. Приглашаем вас вступать в наши ряды. В социальных сетях можно нас найти, есть сайт. Регистрируйтесь на нашем сайте, участвуйте в форумах. Распространение информации о пропавших — это тоже очень важная деталь в поисках. Информационный поиск — это одна из важнейших составляющих в поиске пропавших людей. Мы готовы помочь 24 часа в сутки. Телефон горячей линии действует круглосуточно. Телефон федеральный. Можно позвонить в любой момент, обратиться за помощью. Начинаем мы работать после того, как поступает заявление в милицию. Итак, как все происходит? Сейчас я вам расскажу по этапам, как мы используем технологии современные. Сначала поступает заявка. Поступает заявка на телефон нашей горячей линии 8 800 754 52. Из любой точки Российской Федерации можно позвонить на этот номер. Затем есть такой номер службы спасения 112. Эта служба принимает заявки, и эти заявки транслируются и в милицию, и в МЧС, и в том числе есть подписанное соглашение о том, что и отряд Лиза Алерт получает сигнал тревоги в том числе. Специально обученные люди связываются с родственниками. Это мы уже говорим о нашем отряде, от нашего отряда. Связываются с родственниками. По специальному листу обзвона проводят опросы необходимые.
И все это сводится в единую базу данных, которую и организатор поисков, координатор поисков может из любой точки России, да, даже если мы поиски проводим в Республике Коми, Москва может собрать эту информацию, видеть, что происходит, и понимать, на каком этапе у нас поиски, как они проходят, да, какая информация есть. Вот, может быть, там, если это общий какой-то российский поиск, информация нужна будет всем. Такая система позволяет без лишних усилий проводить поиски в различных регионах. И реагирование получается достаточно быстрое. 2-3 часа. Информация хранится в общей базе, может вытащить ее любой регион. На каждый поиск назначается координатор и инфорг. Это подготовленные специалисты, и у каждого из них своя роль. Итак, что они делают на поисках? Координатор продумывает тактику и стратегию поиска. Он использует интернет, опять же, ресурсы, те, в которых хранится база данных. Инфорг также использует эту систему. Инфорг — это человек, который ведет определенный поиск и координирует людей, уже которые на месте занимаются поиском. Поиски у нас бывают информационные и реальные, да, когда нужно выезжать на местность. Что такое информационный, поподробнее? Это размещение информации в социальных сетях. Это в социальных сетях, в группах, да, это средства массовой информации, в которые мы тоже рассылаем информацию и ориентировки. Сбор и опрос знакомых, родных. Это тоже также мы сводим все в общую базу данных. Что такое реальные поиски? Здесь мы уже используем другие технологии. Допустим, нам очень важно работать с картами. Карты мы закачиваем специальную программу и прокладываем на определенный участок, необходимый нам для поисков, специальные маршруты, да, для разных отрядов, которые работают на местности. Намечаются треки, участки, которые необходимо обработать. И если говорить про современные технологии, то без навигаторов, без данных программ, которые мы имеем в навигаторе, нам было бы очень трудно работать на местности, такой как там лесные массивы. В навигаторе уже есть программа специальная с треком. Мы буквально следуем в лесу по данной программе и видим, где мы передвигаемся и какой участок нам необходимо еще пройти. Также с помощью этой программы мы можем и вернуться в точку, откуда заходили. Так, что мы еще делаем на месте? Это карты. Далее у нас есть радиосвязь, естественно, это тоже современные технологии. Информационный поиск. Да, теперь не о местности. Я прошу прощения. Да, информационный поиск я вам уже рассказала. Я хочу еще отметить некоторую автоматизацию, которую мы сейчас имеем по выполнению задач. Например, обновление таблиц прозвона и генератор ориентировок у нас есть, да, вот то, что мы используем в работе, оно проходит автоматически, благодаря настройкам программистов, которые есть у нас в отряде. Некоторые задачи будут еще автоматизированы. То, как, допустим, рассылка автоматическая в СМИ и в соцсети ориентировок и информации, необходимой нам. Это то, что может делать, то, как могут помогать нам информационные технологии. Я хочу еще сказать, что интернет может быть опасен в некотором роде. Мы ведем параллельно профилактику детской безопасности. Это школа безопасности от Лиза Алерт. Читаем лекции детям, и Лиза Алерт разрабатывает специальные программы, которые, так скажем, с психологами, которые мы, собственно, и проводим среди детей возраста от 5 до 12 лет. И вот, в частности, советы, которые мы даем детям и родителям касаемо интернета. Это четкое отслеживание социальных сетей, в которых ребенок, так скажем, зависает. Это контроль за временем, контроль за людьми, с которыми общается ребенок в социальных сетях. А так как это может быть опасно, да, сейчас
многие слышали о таких группах суицида, как «Синий кит», там «Розовый слон». Вот. Помимо этого, детей в социальных сетях вербуют. Мы пропагандируем наблюдать за тем, сколько, как и где ребенок проводит времени в интернете. Что касается интернета, у меня все. Может быть, пообщаемся с вами еще о том, что вообще такое отряд Лиза Алерт, зачем, и кто-то, может быть, уже желает вступить в наши ряды. Нет вообще, да, никаких вопросов? Да, ты делал ошибку. Как вот все собираются. Вот условно я хочу сознание. Что дальше? Нам нужны любые, так скажем, кадры. Даже те люди, которые не умеют ничего, и, естественно, все так и приходят в отряд, вы можете быть полезны, начиная от репостов информации в социальных сетях, до того, чтобы просто прогуляться вечером по городу, расклеить ориентировки на бумажных носителях. Если вам будет желание, будет интересно, вы можете заниматься более, так скажем, такой скрупулезной работой. Это как раз на прозвоне быть, либо даже координировать поиски. То есть быть все время на связи. Мы в социальных сетях на связи постоянно. То есть у нас есть такой чат, где мы общаемся, и видно, какие проходят сообщения. Да? Кому-то либо нужна помощь, кто что делает, чем занимаются ребята. У каждого свое направление. Я в основном, например, занимаюсь в школе детской безопасности, как раз хожу, читаю детям лекции. Вот. А мальчики у нас есть там, Максим сейчас. Мальчики нам очень нужны, я хочу сказать, потому что на самом деле людей мало, и самое, наверное, такая физически сложная работа, это когда идет лесной поиск в природной среде. У нас в Коми у нас лесов много, особенно в летний, в осенний сезон, когда люди за ягодами, за грибами уходят и не могут самостоятельно выйти из леса. И тогда как бы нужно людей и много, и это, на самом деле, мы с любым уровнем подготовки ждем людей, но по факту приходится потом как бы повышать свою в этом компетентность. То есть ты должен научиться взять азимут, ты должен научиться пользоваться навигатором, ты должен хотя бы сам не заблудиться в лесу для того, чтобы найти в конце концов этого человека, а может быть оказать ему помощь и вывести его из этого леса. Так что физически крепким парням мы только рады. Да, есть обучение проводится, то есть, во-первых, есть инструкторы, которых специально готовят для того, чтобы они обучали других. Есть интерактивные курсы, грубо говоря, если у тебя есть желание, ты можешь просто зайти в интернет и научиться делать карты для поиска. Можешь научиться заливать их на навигатор и снимать с навигаторов треки. В общем-то, Лиза Алерт именно очень серьезно подходит к обучению людей, к их аттестации и проводит. Вот мы, например, с Женей, еще с ребятами ездили в Киров буквально недавно, и там проводили учения, целый день нам рассказывали теорию о том, как пользоваться навигатором, о том, как пользоваться компасом, о том, кто такой старший группы, за что он отвечает. И на второй день был учебный поиск, когда все было как будто по-настоящему. Кто-то потерялся в лесу, на самом деле это были такие же волонтеры, и наша задача была их найти. Нас учили на практике и указывали на ошибки. В Москве постоянно проводятся обучения, туда можно приехать, грубо говоря, и онлайн-лекции. Сейчас нам их через систему вебинара, мы тоже их можем из регионов посмотреть и приобщиться к их опыту. Он на самом деле очень серьезный. Вот Максим торгует фактурами, но возраст любой, я повторюсь, можно ведь не только ходить на поиски в лес. Конечно, перед походом в лес старшей группы оценивает физическое состояние, потому что группа в лес уходит на 5-6 часов на один поиск. Но если вы слабую физическую форму имеете, и можете мышкой кликать, вы можете делать прозвоны, рассылать в соцсети информацию, распространять. Единственный нюанс, что к активному поиску привлекаются люди, которым уже исполнилось 18 лет.
Могут ходить вечером, расклеивать ориентировки, если вот они хотят. А телефон есть у нас, телефон горячей линии, можно связаться. Ну, понятно, будет неудобно с ними. Без интернета как найти? Ну, вот позвоните по телефону, вам подскажут наши контакты, либо, пожалуйста, мы можем свои контакты оставить. И просто будет трудно без интернета, так скажем, быстро реагировать на то, чтобы где встречаться, там, когда встречаться. Ну, если она там через день придет, через два, ну тоже пусть приходит. Как минимум она будет занята, бабушка это тоже плюс. Я, конечно, работаю дальше. Ну, у нас в Республике Коми, да, вот за тот период, пока существует отряд, не было таких поисков, чтобы мы ночевали в лесу. Я была на поисках девушки-грибника, которая потерялась в Исмаилском районе. Так там не то, что мы, волонтеров очень мало. Я там была... Буквально мы были втроем. И МЧС тоже было буквально несколько человек, но МЧС уехали домой в 5 часов. Естественно, мы тоже поехали домой. Вот, поэтому ночевать пока нам не приходилось, а вообще есть палатки. Допустим, если говорить про отряд московский, у них уже более серьезная подготовка. У них есть автомобили, вертолеты. Это все помощь благотворителей, спонсоров, которые узнали о работе волонтеров. Сейчас много денег выделяют Ну, никто ничего не выделяет. Вот, допустим, про нас сейчас начинают узнавать, нам дают что, бумагу нам кто-то. Мы читаем лекции в детских садиках, вот, ну, там нам передали пачку бумаги. То есть мы не собираем деньги, мы принимаем... Это, кстати, очень важно, что некоммерческая организация, деньги мы не принимаем, мы принимаем только помощь, ну, какую-то такую... материальными предметами, там, в том числе, которые могут нам понадобиться при работе. Деньги мы не берем. Подождите, пожалуйста, здесь был еще один вопрос. Я к вам подойду с микрофоном. Здравствуйте. Предположим, человек хочет открыть, ну или возглавить штаб Лиза Алерт в своем регионе, там, где Лиза Алерт еще нет. Что ему нужно для этого сделать? Нужно изъявить желание. Телефон горячей линии я уже обозначила. Вам дадут необходимую информацию, которую вы должны будете выучить и сдать потом, да, как человек, который претендует, видимо, на роль старшего. Вы из какого региона? Ну, допустим, Республику Коми возьмем. У нас в Республике Коми старший наш региональный представитель находится в городе Печора. Так как он первый человек, кто начал это, кто выучил все, что необходимо, он знает все нужные вещи, да, азы. Сдал экзамен московскому офису центральному, и теперь он представляет Лизу Алерт в регионе. Мы, получается, уже работаем под его руководством. Он за нас в ответе. Ну и координирует наши действия. Но из тысячи людей, которые нашли на сайте, какой самый опасный период? Вот какой самый опасный период в году? То есть, когда больше всего пропадают людей, или это не зависит от времени года? Или... Так как мы поисковики, мы не занимаемся там какими-то несчастными случаями, мы в основном занимаемся заявками, это как раз грибники, либо бабушки, дедушки. Ну, обострение шизофрении, это, скорее всего, весна-осень, да, если какие-то люди, часто очень... Называется это у них поведение. Подскажи, пожалуйста, Максим. Деменция, вот, да, люди с деменцией разной формы. Пожилые люди в основном. Это обострение проходит в межсезонье весна-осень. И грибники, естественно, это лето-осень. Вот сейчас уже начали пропадать люди активно. Ну, теряются в лесу уже... Куда? За грибами, да, дедуля пошел? За грибами, да. За грибами вот недавно буквально потерялся. Самые активные по количеству поисков, вот именно в природной среде, это, наверное, правильно, вот лето-осень. А самые опасные, это уже более поздняя осень, когда каждый час на счету, потому что летом, если человек может несколько суток в лесу провести и не замерзнуть, то осенью, если мы его там за 2-3 дня не найдем, он просто замерзнет. Я читала интервью с одним из руководителей Лизы Алерт, и он говорил, что принципиально денег не берут. Вот с чем это связано? Что денежная помощь может быть как-то тоже... Да, это связано с тем, что в одной из волонтерских организаций была неприятная история с деньгами, да, и чтобы не было никаких пересудов и, так скажем,
дележки, да, там денежных средств. Кто-то должен грамотно использовать и расходовать денежные средства, кто-то должен нести за это ответственность. Чтобы избежать всех этих моментов, мы принимаем непосредственно уже предметы, те, которые используем. Могу еще добавить, что это... Я могу еще добавить, что эта позиция, она связана в том числе вот с вопросами, о которых предыдущий оратор говорил, о цифровой безопасности, о социальном инжиниринге. Если мы эту позицию изменим, то даже вопрос не в том, как мы будем эффективно эти деньги использовать, а вопрос в том, что появятся тысячи людей, которые будут собирать в соцсетях деньги для Лиза Аллер, да, и которые не будут иметь к этому отношения, и эти деньги, скорее всего, не помогут никого найти, а на самом деле, ну, как бы, только подорвут доверие людей к этой организации. А когда-то были такие ситуации, вот, которые попадали мошенники, там отвашиваются? Ну, у нас конкретно в Коми таких не было, но вообще случаи есть, да. Сейчас вот, допустим, про мошенничество, так как я, опять же, повторю, что детскую школу веду безопасности, как раз в регионе Московской области мы все бесплатно делаем. А в Московской области уже ходят и предлагают ту же самую лекцию в школе, но уже берут деньги. Ну, опять же, пользуясь именем и репутацией Лизы Аллерт, которая уже известна. То есть нам звонят, нам сами сейчас уже просят учебное заведение, чтобы мы проводили лекции. Я вас попрошу руку поднимать, когда вы хотите задать вопрос, чтобы я успевала подойти с микрофоном. Хорошо? У меня вопрос по вашим информационным ресурсам. Когда пропадает человек в настоящее время, ваши специалисты вот, занимаются распространением информации в сети, там, вот это и прочее. А было ли у вас когда-нибудь на практике помощь, скажем так, в поиске родственников, бойцов-командиров времен Великой Отечественной войны, когда нужно найти их родственников? Вот так. Нет, Великой Отечественной войны вот такими поисками мы не занимаемся. То есть это, ну, не наше. Мы занимаемся тем, кого нужно оперативно найти, кто нуждается в помощи сейчас. Вот чем мы занимаемся. То есть быстро отреагировать, потому что человек в беде. А вот какие-то исторические поиски, ну, это есть вот отдельные группы, кто занимается этим. Когда человек находится, вы потом берете интервью, восстанавливаете его маршрут, и если да, то цифруете ли эту информацию и делаете ли базу из нее. Потому что на большом массиве это можно анализировать, и можно делать модели маршрутов потерявшегося человека. На самом деле, вот если речь о природной среде или еще каких-то активных поисках, то все, есть у нас картографы, которые этим занимаются. Все треки записываются со всех навигаторов, со всех телефонов, и все это сливается в единую базу. Там достаточно она уже большая, и работа ведется по какому-то анализу, да, и то обучение, которое в Лиза Аллерт выстроено, оно в том числе с учетом каких-то там больших данных, которые ими накоплены. Но и они тоже не с нуля же как бы это начали. Есть большой опыт, есть спасательные организации, есть профессиональные спасатели, у которых тоже все это есть. Другой вопрос, что вся эта информация, которая касается там путей, причин пропажи, что случилось, она является закрытой и обычно не выносится никуда, кроме там инфорга, который ведет этот поиск, там, координатора, который ведет его на месте. Потому что если вы посмотрите наши соцсети, то там любого пропавшего человека найдется сотни людей, которые скажут, что ты сам плохой. А если, допустим, вам хочет прийти человек, помогать, который именно аналитическую и картографическую работу будет делать, то есть вот эти массивы маршрутов анализировать, он может получить доступ к такой информации? Но не к личной, не к персональным данным, а именно к маршрутам. Ну, я уверен, что да, потому что эта информация в одном месте собрана. Просто разговаривать об этом нужно, конечно, не с нами, а с ребятами, которые там председатель, грубо говоря, организации, картографы, которые этим занимаются. А что насчет отношений в коллективе, в отряде? То есть, например, у вас определенный лидер, а есть люди, которые приходят новенькие, например, в отряд и хотят перенять эту инициативу лидерства? Да, на самом деле, это же волонтерская организация, и мы бы были рады, если бы было больше людей, которые хотели бы прийти и чего-то на себя перенять, потому что, на сегодняшний день людей мало, их не хватает, и любая активность, она найдет свою поддержку. Конечно, как бы там, где отряды давно существуют, это там большое количество людей, наверняка есть какие-то конфликтные, межличностные, когда кто-то говорит, в общем-то, я считаю, что правильно не так, а вот правильно так, как я считаю.
Есть иерархия, есть люди, которые отвечают за всю организацию. Они, в общем-то, могут принять эти решения, что там, если один человек лучше справится с этой работой, а другой хуже, и оба они хотят, то выбирают лучшего. Либо старший решает, да? Вот есть такая передача «Жди меня». Там тоже журналисты занимаются поиском людей. Вот вы как-то с ними сотрудничаете, вы как-то выходите на сотрудничество с такими вот независимыми журналистами, у которых тоже есть свои ресурсы для поиска. Вот у вас обмен информацией происходит? Да, с «Жди меня», Лиза Алерт тоже как бы сотрудничает, но хочу сказать, что вот мы в основном это алерт, это тревога, это когда человек в опасности и нам нужно его спасти. То есть это поисково-спасательный отряд, когда человек попал в беду и время не ждет и нужно его из этой беды вытаскивать. Когда человек потерялся давно, даже к нам на горячую линию, например, поступает заявка, человек потерялся там месяц, полтора месяца назад, мы понимаем, что он не где-то в лесу под корягой месяц лежит и ждет, когда мы за ним придет, или не где-то в городе вот тут заблудился человек с потерей памяти и месяц не может вернуться домой, то мы таких сразу прямо можем там скоординировать, «Жди меня» в том числе. Есть ли еще вопросы у кого-нибудь? Вопросов нет, да? Да. Я хотела бы в конце еще резюмировать. Итак, нам нужны добровольцы. Вы можете активно сейчас не идти в лес на поиски. Я просто призываю вас вступить элементарно в группу ВКонтакте. Чем больше людей могут единовременно отреагировать, тем спокойней, да, можно жить и понимать, что когда случится беда, есть люди в резерве. Бывают ситуации непредвиденные, и, к сожалению, с детьми бывают очень часто такие ситуации. Чтобы можно было оперативно отреагировать, нужно просто держать руку на пульсе. Не обязательно каждый день что-то делать, чтобы быть в отряде. Вот, но люди нужны, которые могли бы там встать по тревоге. Очень трудно собрать людей, которые в разных местах, да, там разные, все соцсети мы не охватим, все ресурсы информационные. Допустим, вот хотя бы группа ВКонтакте у нас сейчас есть. Мы бы очень были рады, если бы вступили. Лиза Алерт Коми. Называется группа. Пожалуйста, вступайте. Спасибо большое, что выслушали.